У вас, я не помню, формат сидя, да? Правильно? Сидя. Здесь сидя, не... сидя. Виталий, сиди. Если вам удобнее встать, встаньте. Те проблемы, которые есть у вас, это на самом деле также проблемы города, администрации, это мои проблемы. В этом случае, в этом ключе вы можете на меня рассчитывать. И все то, что в моих силах, в рамках законодательства Украины... Я ваш помощник и слуга. Моя рука открыта для вас. Моя рука, моя рука, моя рука открыта для вас. Добрый день, дети. Это уже выпускники. Последняя, ш... последняя, первая сентября. Жалко? приглашаем вас.

Она находится в Киеве. Сегодня она полетела до Німеччини, потому что у нее захід благодійного фонду. Она працює в всьому світі. Она всегда находится там, де знаходиться я. Где находится я. Конечно, нет бронежилетов. Это физическая защита. Самый главный бронежилет для каждого из вас, у кого есть мать, жена, дети, не дай Бог, что с вами случится, мысль о том, что они будут нищенствовать, что их, их никому некому будет кормить, то, что они останутся на улице, социальные стандарты, вот это бронежилет, когда каждый знает, не дай Бог, что произойдет с ним. Его семья получит хорошую компенсацию и не будет нищенствовать. И государство будет заботиться о них. У них есть нормальные стандарты жизни. Вот это бронежилет.